Кириллом очень любим разукрашивать. Папа нам купил вот такие вот самолетики. И мы их будем разукрашивать. Кирилл, начнем? Да. Тебе помоги. Да, как? Как? Здесь спичечка оранжевая. Я не могу. Я не могу. Во. А у меня нет. Не нужно. Сейчас вот добавим. Это специальная вот такая вот штука. Так, Я вытаскивать. У меня и хвостик вызвался. Вы что, издеваетесь? Я осталась хвостик. просто разрывай их сверху разорви. Не так. Вот. Вот так. Возьми ручки и так. Опа. Опа. Я уже все. Мы открыли самолетики. Сейчас мы берем эту Это мой. Это мой. Угу. Сейчас мы соберем и попробуем им сделать. А я хочу синим. И я хочу синим.